24 июня 2019 года, 12 часов ночи, на улице 22 градуса тепла. Так вот звучит. Так звучит взяток. Аромат передать не могу. И коты тут лазят, ароматы нюхают. Нюхают ароматы. Ароматы нюхают. Классно, да, мед пахнет. Взятки идут хорошие, заливка идет. Приходится докидывать корпуса. Уже стоят вот такие пирамиды. Вот такие уже пирамиды. Это семья номер 1. Показывал ее отбор, откачку меда. Залита расплода тьма. Удалось после майского взятка нарастить довольно-таки неплохо расплода. Нагнать. Пока взятка сильного не было, пока был такой слабенький взяточек. Теперь они подсолнух молотят с разнотравием. Работа идет хорошая, особенно дождики прошли. Вообще шикарный пошел взяток. Тоже у нас мажары стоят такие, пирамиды. Так звучит взяток по ночам. 22 градуса тепла. Я хожу в одних шортах и тапочках. Сверчки, лягушки вдалеке на речке, и пчелы гудят. И аромат на пасеке. Пчелки беспокоятся. Так, что у нас тут трозики? У меня апитерапия перед сном. Трозики пока на 5 корпусах, но пора уже 6 ставить. Сейчас срочно переделываю 145 корпуса свободные, которые освободились. Переделываю рамки 145 стандартные, укорачиваю и срочно ставлю. Сюда надо еще подкидывать, потому что тут уже все тоже подзалито. Прилично довольно-таки. Трозики тоже подзалились. Прилично уже. Матка тоже успела малюха поднасеять. В общем, потому что я боялся, что будет сильная просадка, удалось мне нарастить расплода. Сейчас большей частью печатные, пчелы перекинулись на взяток, лупится расплод. Но маток сильно ограничивают в молодом расплоде, открытом.
Отводочек тут работает у меня. Сегодня подкинул ему еще. Отбирал у него корпусочек, сейчас подкинул ему, опять назад вернул. В общем, это переделываю, срочно укорачиваю. Переделываю с обычной 145-ки. Ну, с обычной полурамки додановской. И кидаю пчелам. Сушь, вощину. Перемешку даю. Аромат, блин. Непередаваемый. Ребята тоже работают. Этих расширил, кстати, им даже пока не потребовалось. На зимнем варианте так и стоят. Литок 10 сантиметров, в общем 100 миллиметров открытый. Пока не потребовалось. И тут ребята у меня. Тут тоже ребята залились. Вот так вот, тоже такая пирамида, короче. Хеопса. Тоже залились капитально. Пчелы беспокоятся из-за света. Ладно. Я думаю, будет слышно. В общем, тут только охрана и вентиляторщицы, которые гоняют. Реально там десяток вентиляторщиц стоит, может 2 десятка. И охраны бегает 2 десятка. Потому что тут всякая зараза ночью лезет. Вот, например. Вон видно, моль бегает. Вон моль пытается залезть в улей, мелкая моль. Пчелы не дают, поэтому охрана тут стоит выставлена. Литки широкие, открыты. Во всю ширину возможно. Да больше не надо. Больше плохо охраняется. Как бы не нужно, этого достаточно. Вполне себе идет взяток, никто никуда не выкучивается, несмотря на жару под 40 градусов. Так что сегодня были тучки, вчера тучки, дождики пробегают временами. Так что под подсолнушек то, что надо. Взяточек идет. Подсолнух уже позацветал так хорошо, прям поля желтые стоят. Ну, литки желтые, видно хорошо. На камеру отлично видно. Литки желтеют. Как-то так. Короче, все ребята гудят. Гудят. Гул стоит по пасеке. Сегодня повыламывал. Вчера не удалось. Сегодня повыламывал вечером. У бакфастов. В общем, перегородочки. Доступ к кормам дал. Маток бакфаста за это время, пока они сидели, откормили. То они похудели, пока в клеточках катались со мной. А сейчас откормили. Такие кабанчики уже стали. Начнут сеять, станут еще гораздо больше. В общем, маток кормят, все нормально. Я думаю, примут. Я думаю, примут. Кстати, по поводу этой семьи. Эта семья самая сильная у меня зимовала на 8 рамках. Вот. И в итоге оказалась одна из слабых сейчас. И пестрый был расплод. А почему? Потому что я сделал у этой семьи пробно на длинной полурамке рокировку корпусов. В общем, делал я рокировку корпусов на северокрымских ульях и сделал на одном этом улье. И по итогу у меня получилась просадка семьи
резкая остановка ее развития, и маточка начала, хорошая, отличная матка, которая сеяла хорошо, она потом начала сеять с пропусками, и все, семья больше так и не набрала, матка пошла под ноготь, хотя матка была огромная, просто крупная. Пришел к выводу, что рокировка корпусов на стандартной ладановской полурамке в деревянном улье в моей местности это вред. Ранней весной. В смысле, надо, чтобы они сами занимали. А вот в северокрымском улье рокировка дает хороший результат. На точно таком же толщине улья, все только северокрымский. Дает отличный результат просто. Стоит такой пряный запах, подсолнух. Подсолнух и разнотравие чуть-чуть. Сначала такой пряный, а потом какой-то аромат, такой разнотравие. Такое послевкусие от запаха. Запах обалденнейший стоит на пасеке. Просто шикарные коты у меня тут. Раз, соседский пришел. Да, Мурчик? И мои тут бегают. Марсик. Марсик. Ух ты, черный дьявол. И коты бегают по пасеке. О, фары светятся. Коты ловят тут насекомых всяких и нюхают ароматы пасеки. Ладно, все. Подышали свежим воздухом. Порадовались ароматом меда. Так что не переживайте. То, что жара началась, адаптируется у вас. Подбирайте пчелу, которая работает на таких взятках, на жаре. Подбирайте методы, и все будет у вас хорошо. Будет и мед, у вас все будет. У меня жара под 40 градусов, засухи жесткие, степь, полупустыня, но мед носят. Так что не отчаивайтесь, даже в пустынях носят мед пчелы. Главное научиться и пчелу адаптировать. Всем пока.